О кавказских продуктах долголетия я хочу рассказать подробнее. Например, всем полюбившийся балхам. Он прекрасно смягчает горло при кашле, укрепляет иммунитет и улучшает общее состояние при простудах. Тухтур, всем полюбившееся средство для укрепления иммунитета, содержит в своем составе масло амаранта, черного тмина и живицу хвои. Вот такое новое средство долголетия. Продукт долголетия привезли, биштау называется. В составе есть мед, подмор пчелиный, урбеч из лесного ореха, прополис и перга. Он замечательно укрепляет силы, поднимает настроение и помогает умственной деятельности, повышает ее.